Друзья, приветствую вас на своем канале Пламя. С вами Олег Михайлович. Я являюсь автором и разработчиком технологий недымящих мангалов и каминов под названием «Двойной зуб». Всю свою технологию я оформил в виде 3D-проектов. Технологию запатентовал, и на сегодняшний день «Двойной зуб» признан как полезная модель камина. Ну и в этом видео я хочу рассказать вам, как вы поняли уже из названия, адресовано оно тем, кто собирается построить мангал или камин, и у него дымоход уже сделан в стене, в капитальной стене, или же наоборот надо вывести дымоход на улицу, за пределы помещения. Так вот, как же это все сделать? И давайте сразу я напомню, что минимальное сечение дымохода для открытых топочных систем, мангалов и каминов рекомендую 27 на 27 сантиметров. Вот, то есть по наружу получается 51 на 51. Почему 27? Смотрите, 25 сантиметров у нас кирпич. Всем известно его размеры. И плюс по 1 сантиметру шов с каждой стороны. Получается 27 и 27 так. То есть кирпич на кирпич. 27 на 27 сантиметров. Это минимальное рекомендованное сечение дымохода. Меньше, если вы сделаете, допустим, вот 14 на 27, то это уже портал камина, 50 сантиметров, не больше. То вы рискуете получить дымящий камин, если малейшая ошибка будет. В общем, приступим. Почему делают каналы в стене? Ну, по понятной причине, чтобы сэкономить место в помещении. И часто 90% капитальной стены у нас выполнены в 1,5 кирпича. А желательно вообще по всем нормам и СНИПам капитальные перегородки выполняются в 2 кирпича толщиной, то есть толщина 50 сантиметров. Если бы такое было, то не было бы вообще ни у кого проблем. Но проблема возникает в том, что люди делают 1,5 кирпича перегородки, и у них сечение канала остается всего 1 кирпичик. 12, там сколько получается, 14 на 27. Этого катастрофически мало. Собирают мангал или камин, и он у них дымит. Обращаются ко мне, а сделать уже ничего невозможно, только если перекладывать, допустим, саму стену и дымоход частично выносить вперед, чтобы получилось у нас необходимое сечение трубы. Итак, что же делать нам, да? Ну, вам, вернее. Смотрите, конструкция значительно усложняется. Удлиняется второй зуб, удлиняется передняя наклонная стенка, меняется его градус. Высчитывать градус я вам не советую, это бесполезное занятие, потому что вы в любом случае не попадете в тот градус, который в проекте. Это, оно этого и не надо. Вот сейчас у меня 35 градусов угол наклона второго зуба. Ну и давайте для интереса посмотрим угол на первого зуба, да, угол наклона первого зуба у нас, сейчас мы ось поймаем, вот, 13 градусов. Так что, друзья, не ловите вы эти градусы. Смотрите, тут все гораздо проще, объясняю. Вам надо сделать проход, вот этот канал, дымосборник весь, наклонить таким образом второй зуб, чтобы он прошел вот эту перегородку, вошел в тело стены, так называемое тело, прошел весь канал, пересек его вот так и уперся в заднюю стенку дымохода. Таким образом у нас весь костер и дым, когда будет гореть, будет подниматься. Он поднимается сам. Для тех, кто не знает, что дым поднимается сам, а не труба его туда засасывает, то смотрите, дым поднимается сам, вернее, его заталкивает даже холодный воздух, более холодный воздух из помещения. Так работает сила, да, подъемная сила горячего воздуха. Смотрите, вот он поднялся вдоль первого зуба. Здесь он получает первое заужение, ускоряется поток.
затем, не теряя своей скорости, он направляется в дымоход по ложбинке второго зуба. То есть это как направляющая, как трамплин для дыма. И дымосборник тоже такой же имеет наклон, то есть как канал получается. И все, он заходит в этот канал, упирается здесь в стенку и разворачивается. Пошел вверх. Здесь вы можете установить задвижку на этой высоте в дымоход в сам. Вот здесь у меня старый дымоход остался. Я его специально не убрал, чтобы вы увидели, насколько меняется конструкция. Это вот наклон второго зуба остался. Он дымосборник частично остался. То есть это вот мне пришлось наклонить. И вам, друзья, также придется так сильно заморочиться, чтобы исправить эти недочеты, которые допустили заказчики. Почему заказчик так делает? Потому что, во-первых, не знает, как все правильно делается. У нас, как обычно, сначала строят, а потом проект пытаются под это подогнать. Надо для печек и каминов сначала проект приобрести, а потом уже смотреть под него, как строить стены дома, потому что камин, ну, смотрите, насколько сложная здесь конструкция. Это каждый кирпич лежит на своем месте, друзья. Здесь еще приточные каналы, про них тоже нельзя забывать. Здесь очень сложно все рассчитать. Или перегородку вам сделать, или вот такую конструкцию собрать. Поэтому все пляшут от печки, как говорится. В общем, здесь, я думаю, понятно все. То есть при раскладке камина или мангала вы сразу должны будете учитывать, где у вас закончится первый зуб, начнется второй зуб, и отсюда уже начинать наклон. Если вы видите, что у вас слишком большой наклон получается, не собирайте первый зуб. Вертикально стенку подняли, и достаточно будет второго зуба. Именно второй зуб будет притягивать все дымовые газы к себе, к своей наклонной плоскости. Будет работать 100%, говорю, это уже проверенная технология, еще раз говорю, запатентованная Роспатентом. Прошла научную критику. Так что здесь все расчеты все есть в проектах, так что вы не ошибетесь. Единственное, нету в проектах вот такого узла прохода. Но вот это видео вам поможет. Теперь смотрите, если вдруг вам надо вывести дымоход за пределы здания, да, делайте то же самое все, друзья. Просто у вас все это продолжается выходить, ну, еще более сложная становится конструкция. Я это все рассказываю не случайно, потому что это все очень важно и серьезно на самом деле. Малейшее нарушение, все, вы будете ко мне обращаться за помощью, чтобы я вам все рассказал. Выносите всю эту конструкцию за пределы здания. Так, поудаляем, чтобы... Ну, это уже делают чаще всего трубу из сэндвича. Сэндвич-труба идет. То есть до вот этих моментов вы выводите все, тут кирпичом делаете. Тут очень сложно, много придется работать. А как только вышла эта кладка, ну, допустим, до вот этого размера вы дошли, а здесь уже можете поставить, допустим, переходник с поворотом на 45 градусов, сэндвич трубы, и вертикально уже поставить сюда, в этот переходник, трубу сэндвич. Смотрите, минимальное сечение сэндвич трубы, внутреннее сечение 25 сантиметров, то есть 250 миллиметров. Это, еще раз повторяю, внутреннее сечение. Не экономьте, не покупайте 200-очку, все равно вам придется потом 250 покупать. Поставили вот сюда вертикальную шахту, да, 45 градусов подключили к дымосборнику, и все. Смотрите, самое главное, что вы должны понять. Соблюдайте принципы аэродинамики. Все фаски должны быть срезаны, ну, чтобы у вас получилась здесь ракета. Так называемая ракетная тяга. То есть залог ее — это вот гладкие срезанные стены, и все
сводится на сечение этого канала. То есть все стенки дымосборника выходят на сечение от трубы 27 там, на 27 сантиметров. То есть выкладываете зуб так, чтобы он у вас был такого сечения. Все эти расчеты делаете здесь, если идет дымосборник, значит, срезаете все фаски. В общем, все у вас должно выходить на сечение трубы. Если, еще раз напоминаю, если у вас слишком большой и длинный зуб получается, первый зуб можно не делать. Поднимаете его вертикально и отсюда уже начинаете уклон. Он у вас будет и короче, и проще его будет сделать, но дымосборник тогда придется чуть сильнее наклонить. В общем, это все в связке идет. Все, друзья, спасибо вам большое за внимание. Кто не подписан, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии. До новых встреч на моем канале Пламя в моих новых видеороликах. Пока.